Сейчас нам э, всячески помогают э, волонтеры. Администрация города, скажем так, заводы, вот макаронная фабрика. Спасибо, вот она привезла нам макароны и несколько мешков. Вот сейчас подъехала машина Булочка, вот есть вот такая фирма в городе. Лес Госпы, межтолхозные, там вот машина стоит сейчас на разгрузке. Люди приехали, также привезли нам уголь ну вот, на газели. Вот. Люди также приехали из администрации, из библиотеки, привезли нам э, несколько комплектов термобелья вот. Э, и продовольствия. Также большое спасибо Татьяне, которая привезла нам э, горячую пищу, вот. накормила, напоила, скажем так, э, голодных, э, холодных солдат. Вот. И казанки тоже привезли, Бодр Сергей Михайлович тоже спасибо организовал нам. Сегодня здесь будет стоять и полевая кухня, и палатки, и рукомойники с теплой водой. Ну, вот, отдельно спасибо МЧС. Ну, всем спасибо всему городу. Вот пока мы здесь и... Скажем так, это все принимаем. Мы себя чувствуем возвышенно, только когда видим людей, волонтеров, простых людей, которые видят в интернете при нашем обращении зова помощи и приходят на помощь действительно. То же самое происходило и при погрузке. Когда сюда приехали и сутки ребята побыли, ни сувпайков, ничего не было. Наши командиры, хорошо, если наши командиры РОД, поехали в город и подняли вопрос. Сразу же началось идти обеспечение, в том числе и от город администрации, и от волонтеров. Сейчас мы уже еле справляемся с тем, чтобы принять и разместить объемы помощи. Ну, собрали своими средствами, Меська Рада, как могли, так и собрали. Обратились, ну, мы же смотрим телевидение, передачи. Я вчера в Миську Раду приходил батальон, привезли мы яблоки, мы привезли сухой паеку милин. привезли, привезли до кашу для того, щоб сварість бутерброди привезли. Вчора до першого заступника міського голови Мергориська Микола Миколаєвича приходили представники 41-го батальйону, котрі в найближчий час відбувають в зону АТО, розказали про свої проблеми, що їм не вистачає. Микола Миколаєвич пообіцяв допомогти oh. всім, чим матиме можливість. Надана допомога у вигляді питна вода, сигарети, чай, кава та інші продукти харчування. А також сьогодні привезли польову кухню для того, щоб хлопці варили собі поїсти, був гарячий борщ, каша. Падони, палатка, колі, що палатку, я тут становити, там окна на палатку, дрова. Две бы это буржуйки. Еще привезем это, э, э, душевую, стулья привезем еще. И еще там кое-какие поддоны. И получается еще приедет водогрейка 8Т с кухней. Мы приехали э, установить палатку для военных. И кухню полевую, чтобы как бы, обеспечить э, питание. Попросили залить бочку водой, заправляем бочку. Вода залита, вон, посмотрите, там на платформе стоит бочка, ну где-то 500 литров, где-то там. Без этой помощи было бы трудно. Тем более, что мы уже один раз выполняли задачи, этом. что такое поддержка волонтеров, мы прекрасно знаем. Без нее никуда. Сегодня, если закончим загрузку, завтра батарея будет готова быть. Положительная тенденция, то есть восприятие того, что помогает и населению. И со своей стороны Минобороны хочу отметить, снабжение батальона улучшилось тут лишь часы которые убываются мы для выполнения задачи обеспечим теплыми чаями на 100 что касается защиты сейчас тоже на 100 в принципе нас на данный момент э Практически всем обеспечили волонтеры. То есть у нас еды сейчас достаточно. В данный момент разворачивается полевая кухня. Вот стоит, э, скажем так, э, то, где и в чем будет вариться нам в ближайший там день или два, сколько мы будем стоять э, еда. Картошка есть, продовольствие есть. Спасибо волонтерам, тушенка есть. Единственное, если тут какие-то будут какие-то у людей теплые вещи и все остальное, просто свозите в волонтерские центры, чтобы здесь не было так называемого перебана.